Увага! Сегодня Борис Лютий, Вперше заговорит в российскую мову. Дело в том, что мы присутствуем на выставке 100 украинских патриотических плакатов. Я хочу представить вам русского художника из Перми Емельяна Лабуева, который сделал многие из этих работ. А зараз, дорогие друзья, для всех украинцев и для всех, кто, кого называют ватниками, звучит наступна песня, яка называется «Ватники, ватники русского мира!» Привет! Я Донбасс принес не букеты с алых роз, не пионы и не лили, А привез системы град, добровольческий отряд, и снарядов вы забили. Ватники, русского мира привет! Ватники, Ребят по-чеченски говорят, но в душе все православные. Иркин песник мозговой, похоронный гуганвой, все они такие славные. Ватники, ватники русского мира привет. Ватники, ватники русская весна всем датчанам принесла от фашизма избавителей. Опустил родной Донбасс, все фашисты как там раз убежали от спасителей. Ватники, ватники русского мира привет!